Приветствую всех, друзья, с вами на связи таролог Алехандро. Мира вам и вашему миру. Сегодняшний расклад Таро будет на такую захватывающую тему. Ты узнаешь все, точнее все его чувства, что он чувствует, что он испытывает, и планирует и так далее. То есть из этого будем исходить. То есть что он чувствует и испытывает к тебе. Приготовьтесь к глубочайшему или глубокому погружению в тайны его сердца. Давайте сделаем этот расклад и настройтесь на свою ситуацию. Почувствуйте связь с картами. Выберите те вопросы, которые будут вам максимально резонировать. Какие это будут вопросы, я пока сам не знаю. И этот расклад готов ответить на самые глубокие вопросы о его чувствах, о чувствах вашего загаданного партнера. Мужчины, конечно, безусловно, но и мужчины тоже могут посмотреть со стороны на ситуацию. И желаю вам настроиться. Попробуйте, чтобы в ближайшие минут, наверное, 30 обычно у нас вас никто не беспокоил. И я, Алехандро, свечу зажигаю. Все его чувства к тебе открываю. Свече гореть, правде быть. Давайте перевернем песочные часы, которые будут давать нам отсечки времени. И начнем с первого вопроса. Давайте я настроюсь и попробую из потока вынуть, извлечь, точнее, да, вынуть. Вынимают обычно не из потока, да. Извлечь, точнее. Давайте спросим, а что скрывает его сердце прямо сейчас? Вот зайдем с козырей, как говорится, да? Что скрывает его сердце прямо сейчас? Скрытые аспекты его сердца. Вы знаете, он на позитиве. Во-первых, он учится с вами. Он радуется тому, что у него получается. И он получает удовольствие от процесса за тем, как он, наблюдая за вами, учится быть лучше в ваших отношениях. То есть его сердце получает удовольствие от процесса отношений с вами, и он чувствует себя лучшей версией себя сегодня, чем вчера, потому что он, наверное, благодаря тому, что изучил где-то ваше поведение, может быть, какие-то учел ваши претензии, ваши пожелания, где-то, может быть, вы его даже еще и похвалили, да, вот так. И в конечном итоге этот человек просто доволен самим процессом, поэтому его сердце радуется успеху, каким-то первым успехом отношений между вами. Если так, то давайте посмотрим, а какие эмоции он испытывает, думая о вас, вот исходя из этой карты. Смотрите, выпадает карта мира. Опять-таки, он, знаете, как чувствует связь. Вот тут вот, знаете, он чувствует радость с одной стороны и успех, и чувствует обратную. Вот, это обратная связь, видите, это же между мирами, по сути, да, между одним миром и другим. Поэтому он чувствует, что вы как-то друг другу, знаете, как это называется, даете обратную связь, вот. То есть он испытывает чувство, что он с вами на одной волне, он вас понимает. Да, вот. То есть он рад от того, что у него получается, и он понимает, что происходит. Пока позитивненько тогда. Окей. Хорошо. Вот давайте спросим тогда так. А что именно, да, вызывает у него радость, исходя из того, что мы уже увидели, когда он вспоминает о вас? Что именно вызывает у него радость, когда он вспоминает о вас? Вы знаете, он чувствует себя мужчиной возле вас. Это все-таки колесница. Его эго, оно, знаете, такое как бы
удовлетворенное. То есть вы каким-то образом умеете этого мужчину держать в таком состоянии, да, когда он с вами, или это ваша энергетика, напишите мне, или это ваша психология, или энергетика и психология, или это ваша красота, или это ваша женственность, да, и что он радуется тому, что он может вот показать, там, похвастаться, заявить о себе, да, вот это все-таки вообще-то карта понты называется немножко, да, но она больше о эго, которое стремится себя реализовать. Поэтому он рад, в принципе, да, тому, что он нужен, тому, что он как-то проявляется активно, тому, что он может как-то гордыню свою показать, и при этом его как бы он не получает какую-то там болезненную ситуацию или оплеуху за то, что он как-то выделяется, да. То есть, по сути, его радует то, что вы принимаете его таким, какой он есть. Ну, главное, чтобы не нарцисс, но пока что я не вижу, чтобы он был нарциссом, а вы уже напишите, ну, у меня карты такие не выпали просто, а вы уже напишите, он там нарцисс у вас или нет, да, вдруг вы подозреваете его. Ну, еще раз, тут нарцисса пока нет, просто ему именно нравится, что он вот реализует себя с вами так, как он может на всю, ну, как бы хотя бы пытается показать, да, вот это вот. Ну и такое, знаете, пока что я чувствую, что этого партнера, этого мужчину или эту женщину нужно вот так как бы подогревать постоянно, да, вот. Не погладишь, не поедешь, да, не покормишь, да, вот если этих страусов не покормишь, то они никуда не побегут, да. Ну вот так. Окей, хорошо. Теперь давайте посмотрим, а если, ну, учитывая то, что тут все вроде бы как хорошо, да, ну давайте тогда спросим так, вот у меня из потока идет, есть ли в этих чувствах, вот этих вот, да, вот тут в этих эмоциях какие-то противоречия, есть ли здесь противоречия в этих чувствах, есть ли у него в чувствах противоречия, вот так. Ну, давайте так скажем. Пока нет, но, я скажу башня, это идеал. Пока что этот человек, он, знаете как, вы очарованы друг другом пока. Ну, вот такой этап, да, где каждый видит только хорошее. Это еще такое, как бы до притирки, там, конфетно-букетное, условно, да, такой период. Ну, как бы, да, получается. Оно может быть, безусловно, но пока он не замечает внутри себя противоречий. Слышите, да, пока все идеально. На данный момент нет. Это не значит, что они не появятся. Они обязательно будут, и они будут взрывными. То есть, давайте так скажем, конфликт в его чувствах только назревает. Ну, и я так скажу, что, ну, если, допустим, актуально на расклад на начало периода, цикла, да, вот, например, на начало года, то противоречия возникнут где-то только к концу года, да, то есть к концу цикла. Ну, например, если вы гадаете, что будет через месяц, вот через месяц вылезут, да, противоречия, ну, или в любом земельном месяце это у нас получается Телец, Дева и Козерог. Ну, окей. Давайте еще спросим. Давайте спросим такой вопрос. Как этот человек реагирует, ну, внутри себя, да, что, может быть, вы не видите, на ваши слова, действия, там, просьбы. Как он реагирует на ваши слова, ну, слова, действия, просьбы, вот так. В общем, как он реагирует на то, что вы к нему обращаетесь, да? Ну, как вы к нему обращаетесь, можете себе загадать, а я просто скажу, как он реагирует, да? Ну, он делает все так, как ему выгодно. Это маг, особенно если это мужчина, то есть он манипулирует. Поэтому, если он вам отказывает и говорит, что не может, все он может, просто манипулирует. Он реагирует на все ваши действия и просьбы с точки зрения его выгоды для себя. Вот это вот просто имейте в виду. И
если ваши действия и просьбы направлены на как бы психологическое подкармливание или поглаживание его эго, тогда он, ну, как загорается там, да, то есть, а когда нет, то, ну, может сопротивляться в глубине души, как минимум, да, окей. Ну, то есть маг, смотрите, старший, я вам скажу, у вас раз, два, три, четыре уже старших аркана, это отношение для вас не просто так, но опять-таки, пока что вижу такая вот, еще одной карты не хватает, сейчас мы ее доложим, давайте просто спросим. Хорошо, учитывая то, что тут очень много эго, да, вот сформировано, давайте теперь спросим, а что его больше всего волнует, его, когда речь заходит о вас? Вот давайте теперь спросим, что его больше всего волнует, когда речь заходит именно о вас? Ну, его волнует, во-первых, выберете ли вы его. Это выбор прежде всего. Кого вы выберете, потому что он может подозревать, что у вас еще кто-то есть. Да-да-да, он до конца не уверен немножко в себе, этот человек. Но и вот поэтому ему, наверное, скорее всего, и нужно вот так вот как бы держать его, да, как бы чувство неполноценности, да, в узде, да, вот она, в узде. Видите, вот эта карта. Вот она. Ну хорошо, то есть когда речь заходит о вас, его беспокоит ваше будущее, ваше развитие отношений, кого вы выберете, ну и любите ли вы его, любите ли вы его. Вот здесь немножечко еще карта о правде, но я пока что не буду говорить. Ну допущу, что говорите ли вы ему правду. Пока что вот это вот, пока что вот так. Это не только любовь, да. Когда речь заходит о вас, его волнует вообще ваши отношения, в принципе. Неплохо пока что, да. Человек немножко манипулятивен, с задранным эго, но со страдающим эго. То есть тут человек не эгоист, но имеет некую такую свою какую-то травму какую-то свою, где его нужно как-то вот постоянно ему говорить, что он классный парень, ну, как мужчина. Женщина тоже может быть тут немножко неуверенная. То есть есть некая неуверенность в себе, которая маскируется за какой-то чересчур уверенностью. По-моему, мне даже вот так идет, потому что здесь и колесница, и маг. Но вот эта вот карта, она же об идеализации, а здесь радость от успехов. Поэтому мы что в глубину смотрим. Поэтому как-то так. Ну, смотрите, у вас очень классные арканы выпадают, у вас хорошая перспектива с этим человеком, пока что я вижу. Сам этот партнер, мужчина, он очень настроен на вас. Да, он склонен к идеализации, да, он вспыльчивый, да, он может быть манипулятивный пока в глубине себя, и он может быть, ну, склонен и к обману, да, любой человек склонен, но каждый этим пользуется. Но он заинтересован вами. Ему интересно все вот это, и ему интересно развиваться. То есть чем-то вы его воодушевляете. Я не могу сейчас сказать, чем. Может, из вопросов, потом из потока что-то выйдет, да. Посмотрим. Давайте спросим просто. Вот я смотрю, он смотрит на звезды, да. Вот у меня из потока приходит вопрос. О чем он мечтает, когда смотрит в ваше будущее, да, или когда думает о будущем, да? О чем он мечтает, когда думает о вашем будущем? О чем он мечтает, когда думает о вашем будущем? То есть у вас вот еще и раз вернусь назад, немножко в фабулу, у вас очень много старших арканов в ситуации, как бы в первых вопросах, которые идут с потока по ситуации, да, и ну, как бы это не просто так отношения, они перспективные, они о любви, о чувствах каких-то. То есть вы не просто так нашли это видео, поэтому сейчас ставьте на паузу, подписывайтесь на канал и наказал. Бачите, я вам что-то наказал. Хорошо. Давайте спросим, а все-таки вот о чем он мечтает, когда думает о вашем будущем?
Ого. Десятка мечей. Что, мечтаешь, что все закончится, что ли? У меня такое почему-то ощущение, он мечтает о том, чтобы это не заканчивалось. Но смотрите, здесь 3 и 10 аркан смерть, да? 13-й аркан, он о трансформации. Он бы хотел, что... Знаете, у меня сейчас пока такой поток идет. Он хотел бы прекратить жить так, как он жил раньше. Вот. Вот десятка мечей это о том, чтобы прекратить так, как было, и начать как-то по-другому, потому что все-таки 13-й аркан, он о полной трансформации жизни, поэтому он бы хотел изменить свою жизнь вместе с вами. Окей, неплохо пока. Тогда давайте спросим, какие, смотрите, мир, да, то, что вас связывает, да, ваш мир и его мир. Какие моменты вашего общения он считает самыми важными? Вот какая связь, ну, общение это же все равно связь, да? Самое важное пока что. Какие моменты вашего общения для него самые важные? Вы знаете, для него важно, как вы прощаетесь и как он уходит. Вот если он уходит с позитивом, да, то и у вас позитив и в душе, и в сердце, и у него то же самое. То есть у него расставание – это самый важный момент общения. Как ни странно, 8 кубков – это расставание. И ему, кстати, не хочется уходить. Он все время долго смотрит на вас, там оборачивается, может смотрит там в окно, может смотрит в машину, да, может просто смотрит, там провожает на поезде или в самолете, ну или в корабле, да. Ну, тут он от вас уезжает на какой-то овце, ну или на баране, да. Ну, хорошо, пусть уезжает. И момент прощания или расставания для него очень важный на самом деле. Хорошо, а теперь давайте спросим. Но не может же этот человек ничего не бояться, да? Перед любым путешествием любого путешественника могут мучить страхи какие-то, да, сомнения. Давайте просто спросим... Чего он боится? Какой страх, который в его сердце, да, скрывается, да? Какой страх, который прячется в его сердце, связан с вами? Вот так. Какой страх в его сердце связан с вами? Ну, здесь дьявол. У него много страхов. Видите, не просто так я говорю, что у него... Ну, во-первых, он вам до конца не доверяет. Вот эта карта, она здесь, она очень хорошая, но тут обманываете вы или нет, да? То есть он не до конца вам доверяет. Может быть, в общем, он боится, очень сильно влюбиться боится. Это раз. И боится, что вы бес или дьяволица, да, как партнерша. Ну, боится, не используете ли вы его. Вот так. Дьявол все-таки это материальная какая-то такая претензия немножко. Ну и где-то боится быть зависимой от вас все-таки. По дьяволу это зависеть и быть должным что-то, да. То есть, скажу так, он боится демонов, которые находятся у вас. И это еще и те части или скрытые моменты, которых он не знает. Может боится разочароваться в чем-то, потому что рядом башня, а башня она прям 15 и 16 аркан. Ну, может быть, боится торопиться и боится ошибиться в вас. Все-таки вот у меня из потока идет вот именно это. Но опять-таки может ревновать, и учитывая вот эту карту, он может считать, что вы как бы... имеете еще кого-то, да, то есть ревность, да, соперника может чувствовать и из-за этого злиться, да, или бояться, да, ну, давайте так скажем, опасаться. Хорошо. Ну, давайте тогда спросим, а есть ли какая-то вот нежность, мягкость, направленная к вам? Вот как раз можете проверить, если человек, ну там бывает, знаете, такой вот мужчина особенно часто бывают такие вот
нежности не хватает. Вот если у него нежность, если он ее еще не показывал, да, не проявлял, то она хоть проявится, эта нежность. Ну, на нежность ему очень тяжело себя. То есть его вам, ну, знаете, сделать из него лапочку сюси-пуси нелегко будет. Ну, она есть, но, видите, она опять подавленная. Она подавленная где-то, возможно, вот у меня почему-то с этой картой она комбинируется. Его нежность, она скрывается в страсти, и она взорвется. Но взорвется эта нежность страстью. Если у вас так, ну или вы чувствуете, что там страсть, просто она прикрытая. Ну, во-первых, тут огонь прикрытый, да. Здесь вот комбинация 26, а 26 это сила, да, поэтому, а тут еще и дьявол дремлет, поэтому давайте так скажу, его нежность дремлет в его страсти. Ну окей. Какие, давайте теперь спросим, почему-то у меня такое приходит. Какие события из прошлого между вами из прошлого он часто вспоминает? Ну, если у вас недавно отношения, ну, можете, какие события вот вообще ему запомнились, да, что ему запомнилось о вас? Какие события прошлого он часто вспоминает? Вы знаете, вы какую-то ему загадку загадали, да, вот какую-то загадку, квест какой-то, может какая-то квест-комната. В общем, он вспоминает что-то скрытое, то, что вы спрятали, может быть, вы спрятались, может быть, какая-то загадка. Это событие связано с женщиной, которая что-то либо скрыла, либо спрятала. Или он вас не мог найти. А может быть даже говорить, смотрите, здесь маг, а здесь жрица, кстати. Это какое-то прямо событие, ну такое магического характера. И он вспоминает, вы знаете, у меня почему-то такое, он часто вспоминает, как он с вами познакомился. Может быть это при каких-то волшебных обстоятельствах. Или может часто говорит, он вспоминает, дайте не события даже, а как долго я тебя искал. Кстати. Так что, ну вот, как-то так. Окей, давайте теперь тогда посмотрим. Такой второй слой у нас заканчивается, да? Спросим. Вот вдруг он сомневается тут в своих чувствах, тут и жрица есть, да? Что заставляет его сомневаться в своих чувствах? Вот этот вопрос сейчас мне почему-то... Что заставляет его сомневаться? Помните, я говорил, что он может вам боится, не доверяет. Да? Вот что заставляет его сомневаться в своих чувствах? Что заставляет его сомневаться в своих чувствах? Не уверен в себе до конца. Не уверен в себе, неуверенность в себе все-таки. То, что я говорил, вот эта травматичность, да, она, к сожалению, есть, да, и может быть боится, что будет боль опять от отношений. Может, кто-то его там предал когда-то, были какие-то токсичные отношения с предыдущей женщиной. Разные бывают ситуации, то есть у всех разное, да, поэтому, но опять-таки девятка жезлов это неуверенность в себе, неуверенность в результате в конечном итоге. Вот поэтому вот то, что я говорил, ему нужно как-то там постоянно там у тебя получится, потому что человек, психика может так устроена, что его триггерит и он проваливается, и он не контролирует себя, вот эту вот семерку, и все. Ну давайте хорошо, давайте. А давайте спросим, коль уж он так смотрит и переживает, чтобы это не заканчивалось, ощущает ли он вашу энергию на расстоянии? Вот представьте себе, да, ощущает ли он вашу вот эту вот женственность, сексуальность, может ваши ароматы, да, там и так далее, феромоны, может. Да. Да, и причем это прям возбуждает его очень сильно, это прям он возбуждается в сексуальном аспекте. Поэтому да, вот он думает о вас, и у него прям все поднимается, да. Ну окей, хорошо. А давайте спросим,
почему-то идет сейчас такой вопрос, вот что он хочет вам сказать, но боится. Что он хочет вам сказать, но боится. Королева жезлов. Я вам так скажу. Он боится вам признаться в чувствах своих и боится признаться себе, что вы крепко держите его за самое дорогое, что у него есть. Ну, а что у него дорогое есть, вы можете написать в комментарии. Как раз пришло время. Хорошо, неплохо. Но также он может сказать, что вы кружите его сердце и пленили его душу, да, то есть вот такое ощущение, что он как бы даже не сердце, а голову, и пленили сердце и душу, вот так. Вы кружите его голову и пленили сердце его и душу. Но смотрите, он влюблен в вас, но до конца не доверяет и где-то страдает. Какие-то вот есть моменты, где вроде бы все классно, но чуть-чуть так прихрамывает, да, сам партнер. Но хорошо, мы дальше идем. Смотрю на этого дьявола, да. Ну и как раз вот дьявол, 15-й аркан. И как раз у нас вот 6, 6 и 2. 14 вопросов. И 15-й аркан, и 15-й вопрос. Давайте спросим так. Есть ли у него какие-то тайные желания, связанные с вами? Как раз глядя на дьявола, да, посмотрим. Тайные желания. 6 пентаклей. Но вы знаете, он здесь не о сексе. А вы о чем подумали? Здесь про деньги и про помощь. То есть он бы хотел бы, он пока что хочет вас спасать, но его состояние я не чувствую ресурсное. То есть я не вижу его здесь спасателем. Я его здесь вижу как минимум жертвой пока что. Но в худшем случае насильником, да, вот если треугольник Карпмана взять вот эти отношения, да. Но, тем не менее, его тайное желание, чтобы он мог вас каким-то образом спасти. Это больше о помощи, то есть он тайно хочет вам помогать. Есть такие люди, которые себя жертвуют во благо другим, собой жертвуют, поэтому он может и жертва быть. То есть он готов пожертвовать собой во благо вас. Я вам так скажу, вы или жрица, но это ведьма, или дьяволица. Каким-то образом ваша энергия контролирует его энергию. Ну а вы уже напишите. Мы еще посмотрим, что выйдет из этого расклада. Дальше какие вопросы будут. Ну, пока что он готов собой пожертвовать, да, и тайное желание, пока что он готов себя всего отдать. Ну, такая вот у него страсть. Не знаю, почему так вышло. 6 пентаклей. А вот давайте теперь спросим, вот подавление, видите, а здесь прям всплеск. Какие эмоции он подавляет, чтобы вам не показывать? Вот интересный вопрос. Какие эмоции он подавляет, чтобы вам не показать? Он реально подавляет агрессию. Агрессию и гнев. Огонь, 7 огня. Вот так вот, где-то вы его бесите. Ну, пока что не будем спрашивать, да, где вы его бесите, в чем вы его бесите. Но, тем не менее, это гнев и это силу, то есть он физически себя иногда сдерживает, и гнев он сдерживает. То есть этот человек действительно вспыльчивый по башне. И он умеет это скрывать пока, ну, пока, во всяком случае, у него получается. Давайте тогда спросим, а чувствует он вот эта ревность и обида, да, вот чувствует ли он, нет, без обиды, давайте просто ревность, не ревнует ли он вас, да, вот то, что мы вот здесь вот где-то заподозрили, да, что он чувствует, что вы что-то скрываете, чувствует ли он ревность по отношению к вам? Скорее всего, да, но она пока что контролируемая. Вы скажете, вы будете правы, если так скажете, что тот, кто по-настоящему любит, не ревнует. Но он пока, значит, не по-настоящему любит и ревнует. Давайте так скажем.
Пусть вы будете правы. И если по-настоящему тот, кто по-настоящему любит, не ревнует, то вот здесь он еще пока не по-настоящему и ревнует, окей? Смотрите, тут прям влюбленные падают. Я же не просто так сказал, что он вас любит. Ну, как-то не по-настоящему еще пока, потому что вы считаете, что тот, кто по-настоящему любит, не ревнует. Или вы уже так не считаете? Напишите мне. Хорошо. Давайте спросим, есть ли обида в душе вдруг? Может, он обиделся? Ну, пока что он готов вам все прощать, потому что по 9 пентаклей вы для него самое ценное, и он боится вас потерять. Это уж прям какой-то идеальный расклад. Напишите мне, пожалуйста, в комментарии, не получается ли, что это прям идеальные какие-то отношения, или вы действительно взяли его своей магией. Но пока что так, окей. Хорошо. Давайте тогда спросим, ну, вот... Что тогда он считает самым ценным в ваших отношениях? Вот так пойдем спросим. Что он считает самым ценным в ваших отношениях? Ваши чувства. Вот то, что я говорю, вы его держите женственностью. Вы такая вот ваша внутренняя женщина, я не знаю, или она такая и была. Вы мне напишите, я такая и была, мягкая, да, вот такая водная. Вот, ну, вот эта королева кубков, это вот чистая Марина, да, например, ну, морская, да, или женщина, которая связана с чувствами, с водой. Вы напишите, какое имя больше всего, по вашему мнению, связано с чувствами, с водой. Вот реально этот человек считает самым ценным в вас именно женщину. Это важно. Мягкость, нежность, вот это вот руна Ларгус вам. Кстати, сейчас ставьте на паузу, тащите себе красный фломастер и вот сюда рисуйте руну Ларгуса. Если вам она тепленькая, пойдет как теплая водичка, особенно если пойдете, она может и холодным поработать с вами. Но особенно если тепло пойдет, то вообще это вот прям в резонанс попадает. В общем, ваши чувства, ваша нежность, ваша утонченность, мягкость, вот это вот. В общем, вам нельзя быковать. Вам нельзя вырубать мужика ни в коем случае. Вот такая вау, лайт, там, кися-пося, туды-сюды. Ну, как, короче, вы поняли, о чем я говорю. Мур-мур. Ну, в общем, вам надо мурчать. Окей, хорошо. Но если уж он ценит такую мягкую женщину, да, тогда спросим, как он относится к вашим слабостям, да? Давайте, вот как раз оно идет. Как он относится к вашим слабостям? Например, я не знаю, там, вы любите там ковыряться в носу или громко какие-то звуки, да, выдавать, я ж не знаю, или можете курить там, я не знаю, или... там чесать затылок. Ну, в общем, слабости у вас какие даже есть. Шучу, конечно. Ну, в общем, как он относится к вашим слабостям. Потому что не все слабости поддерживают. Особенно мужчины, они же сильные. А вы ж женщина-женщина. Девочка-девочка, да? Как он относится к вашим слабостям? Как он относится к вашим слабостям? Ой, чувствую, сейчас будет, что-то будет, да. Ну, пока он опять выдерживает. Но смотрите, он что-то у вас как-то много терпит. Вот эта башня у меня, да, она не просто так взорвется. Если в первом акте есть башня, то где-то должен быть взрыв, да. Где-то она должна рассыпаться. Ну, смотрите, он пока что принимает это, но... Эта карта, она о влюбленности. Пока что эти мелочи, они сглатываются, они нивелируются, они размываются, да. То есть очень резко может или быстро все поменяться со временем, не сейчас. Может быть, это и скоро произойдет, но пока что его чувство к вам, влюбленность, она о другом. И слабости здесь... По сути, как бы, ну, есть слабости, ну и хорошо. Меня все устраивает. Пока так, ну вот почему-то так. То есть ему это не мешает пока что.
Ну хорошо, вы, наверное, сейчас улыбаетесь, да? Вот давайте спросим, а какие чувства у него вызывает ваша улыбка? Потому что я вам скажу, еще может быть такое, что не всем нравится, как вы улыбаетесь, да? Страшный суд. Вот тут-то мы, вы, ну, в общем, мы с вами его и поймали. Не знаю, что там у вас с улыбкой. Но тут страшный суд, а страшный суд — это очищение. Может быть, действительно она его реанимирует. Это так, да, немножко. Поднимаю вам настроение. Давайте так скажем. У нас пока идет такой позитивный расклад, и ваша улыбка подобна божественному очищению и реинкарнации. Поэтому, когда вы улыбаетесь, ему снова хочется жить, а он хочет жить по-другому. Поэтому улыбайтесь почаще, вам подходит. И улыбайтесь, шеф любит идиотов, это не о вас. Вы классно улыбаетесь, у вас классная улыбка. Улыбайтесь, вы его оживляете. Вот так. Ну, страшный суд — это воскрешение на самом деле, да, или, ну, давайте, праздник Пасхи, условно говоря. Улыбайтесь, вы воскрешаете его душу. Ну что, дальше идем. Давайте теперь посмотрим вопрос, да, учитывая то, что мы уже наспрашивали, да. А если у него вот желание сблизиться с вами еще сильнее? Еще сильнее. Вот представьте себе, что вы уже сблизились, да, вот на каком-то уровне, но какой-то вот барьер есть, да, и вот еще сильнее, да. Есть ли у него такое желание? Да, есть. И оно его как бы держит в напряжении постоянно. Может, он вас и ревнует из-за того, что между вами какая-то дистанция и, ну, некий барьер есть тут. Да, хочет, и эта карта, знаете, не до конца он вас еще знает. Это карта об узнаваемости чего-то, да, процессе познания. Да, и как можно быстрее вас узнать. Где-то он немножко поторапливается, у меня такое ощущение. Но такое желание есть. Не убивайте его отказом. Если вы ему скажете: я не хочу с тобой больше сближаться, он упадет замертво. Ну да. Ну или в обморок упадет. Хорошо. Давайте тогда спросим, а что он думает о вашем характере? Все-таки здесь эго, здесь жрица, да, здесь вторая половина. Что он думает о вашем характере? Знаете, про характер он молчит, и он иногда не знает, это вы или не вы. Тут вот где-то есть двойственность в вашем характере, и иногда от второй половины вашей он хочет убежать. Не все в нем, точнее, не все в вашем характере его удовлетворяет. Вот так. Не все в вашем характере его удовлетворяет, и многое разочаровывает. И может быть, вам более быть самой собой все-таки. У меня такой почему-то поток, посыл, и возможно, это вам важно знать сейчас. Хорошо. А тогда давайте спросим, а какие ваши слова, вот как раз возвращаемся к этой карте, остались в его памяти? Или какие ваши слова, какую вашу фразу он помнит дольше всего? Дольше всего. Ну, ты больной и ты умный. Слышите? Ты больной и ты умный. Вот это он помнит. И это не делает вас ближе. Это отдаляет эти две фразы. Но, может быть, когда вы говорите «ты очень мудрый», тогда это сближает вас. А вот «ты больной и ты сильно умный» отдаляет. Сразу отшельник появляется. Окей. Ну, для чего-то эта карта выпадает.
Может быть, это слова, стоп-слова, которые у вас не должны быть в отношениях, и разные люди по-разному. Бывает достаточно одного слова, чтобы прекратить вообще все отношения, да? Ну, кто в теме, тот поймет, да? Как отношения заканчиваются. Они заканчиваются на последнем слове, если что. Хорошо. А давайте спросим, о чем он боится вас спросить? Вот эта вот карта водная, да? О чем он боится вас спросить? О деньгах. О деньгах. То есть у него, видите, финансовый вопрос, он пока что, пока что где-то, может быть, не готов он ни про свои деньги спрашивать, ни про ваши, и про ребенка тоже боится спрашивать. Пока что так. Пока что так. Ну и еще у меня почему-то боится спросить о том, насколько быстро вы можете встретиться, да, или как скоро вы встретитесь. Вот это тоже у меня вопрос почему-то идет. А давайте спросим, вот в ближайшем будущем, да, вот оно ближайшее будущее, здесь вот в этих двух картах, видит ли он вас рядом с собой в ближайшем будущем? Вот это вот. Видит ли он вас рядом с собой в ближайшем будущем? Да. И он видит себя вот в образе короля, отца семейства, таким серьезным мужчиной, ресурсным. Это вообще самая классная карта вот на мужчину, когда гадает женщина, да, ты король бубновый вообще выпадает. Супер. Телец, дева, козерог. Ну такое, то есть он как бы в будущем он будет как бы уверен. Сейчас не уверен. Почему так? Фиг его знает, да. Ну, пока так. Но если вы хотите там продолжение этого расклада, если этот расклад наберет 2000 лайков, то мы обязательно продолжим этот расклад. И вы пишите в комментариях: Алехандро, обязательно продолжите вот этот вот расклад с этой темой, которую мы сегодня озвучивали с вами в начале. Ну, все его чувства вообще сокровенные, да, вот они мне идут, я выбачаюсь, идут потоком, да. Хорошо. А какие качества ваши его больше всего восхищают, воодушевляют и наполняют его улыбкой, да, особенно, да? Ну вот как ваша улыбка, вы улыбаетесь, она его заставляет заново оживать, да? Так и какие качества, да, у вас в личности вашей восхищает его больше всего? Ну, он, знаете как, здесь же колесо фортуны. А колесо фортуны — это результативность. То есть вы даете ему тот результат, на который он рассчитывает. Это раз. Второе. Вы можете быть и хороший, и плохой. И остаетесь при этом самой собой. Слышите, опять пошло: оставайся самой собой, да? Где-то вы можете в хорошем найти плохое, но в плохом находите хорошее. То есть вы человек, который по-разному смотрит на ситуации. И вообще вы по жизни такой позитивный человек, оптимист и успешный человек просто. Колесо фортуны — это карта успеха в любом случае. И даже когда вы проигрываете, вы не отчаиваетесь, не опускаете руки. В общем, давайте так скажем, он чувствует, что с вами можно достичь какого-то результата. То есть вы для него фундаментальная партнерша. Особенно вот если вы королева бубновая, дама бубновая или императрица, вот именно женщина, аспект такой женщины, да, мягкой, я имею в виду. Ну, козерог здесь плохо идет, а вот жрица, да, вот именно вот такая женщина, да, вот слышите, как я говорю, когда идет поток, как волна, она как волна идет, да, вот так вот. Ну ок. То есть, по сути, как бы успешность ваша все-таки. Даже успешность в том, что вы успешная женщина. Не в плане того, что вы там богатая женщина. Но тут, смотрите, успешная, богатая тоже его как бы... Чтобы не был альфонсом же все-таки, да?
Но хотя тут я не чувствую, что здесь Альфонс. Здесь может быть там мужчина, который пытается догнать женщину по развитию, да, и то, что вы его подтягиваете вверх, это хорошо. С другой стороны. Но он все-таки больше, вот знаете, ваша успешность как женщины. Окей? Ну, я тут больше вкладываю ощущение, у меня идет с потока, да, вот именно как женщина-женщина. Давайте тогда спросим, а есть ли у него опасения по поводу ваших чувств к нему? Опасается ли он? Вот так. Да, он боится, знаете, он все-таки боится и боится вас потерять. И боится быть отвергнутым, оттолкнутым. Что если вы его толкнете, тогда у него могут, ну, он может весь мир рухнуть у него. Вот видите. Ну, идеалист больше. Такие вот есть склад людей, которые только хорошо должно быть, да. Это не есть хорошо, но с этим нужно как-то работать. То есть, учитывая вашу успешность в том, что вы можете как-то, будучи женщиной, показывать, что не все плохое бывает хорошим, и не все хорошее бывает плохим, где-то, может, вы как-то его грани, как наждак, да, как колесо фортуны обточите, и он будет более обтекаемый и будет менее каким-то таким, знаете, односторонним, да, и вот эта односторонность, она здесь где-то, ну, где-то ему мешает, да, то есть как чурбак неотесанный, вот может вы его как-то или как прибой, да, вот как вода, вы обточите камень, как вода камень точит, так вот, ну, здесь нужно работать с человеком, в принципе, ну, для этого вы, наверное, и женщина такая, да, и на этом раскладе, вот если вы чувствуете, что я вам прямо сейчас попадаю, да, то вот это про вас расклад, и про него тоже, да, может быть, он человек из будущего, кстати. Хорошо, вот давайте спросим, что его больше всего вдохновляет в вашем общении или вместе с вами? Вы знаете, здесь семерка мечей. Семерка мечей — это часто обман и хитрость. Но его вдохновляет, знаете, то, что вы не глупая, вы умная и хитрая. Он это чувствует. Подсознательно где-то. Ну и его вдохновляет ваше необычное, это еще карта очень сильного креатива, как вы ловко умеете в ситуации выкрутиться из ситуации. Вот это вот выкрутиться, колесо фортуны, выкрутиться. И семерка мечей — это тоже выкрутиться из сложной ситуации часто, да. И знаете, он где-то вдохновляется тем, что вы где-то его сильнее, но давая ему понять, что вы слабее, он с вами чувствует еще себя сильнее, чем он есть на самом деле, и за счет этого он растет. Слышите, как интересно играет, какими красками этот расклад? Вы понимаете, в чем дело? Или не понимаете? Я думаю, что вы все понимаете. Ну вот пришло у нас сегодня последний, да, вопрос интересный. Чем же мы его закончим? Давайте спросим, а какая его конечная цель в отношениях с вами? У нас тут десятки мечей выпадались. Вы знаете, это игра пока что еще. Игра света и тьмы. И я вам скажу так. Его конечная цель — играть таким образом, чтобы не допустить всего плохого, что было уже когда-то в его жизни. И чтобы не повторить тех прошлых ошибок в той жизненной игре, которая у него была в прошлом. И чтобы понять правила игры вашей и его, ну как в жизни в совместной, до того, как рассыпется башня идеализации этих отношений. По сути, его конечная цель — понять друг друга и научиться играть по общим правилам, не допуская ошибок прошлого. Світла вам та вашому всесвітові, бережіть себе, кохайте себе та всесвіти, які оточують вас. І пам'ятайте, що цей розклад є
чарівним магічним обрядом, який формує у ваш всесвіт, у вашу реальність саме того чоловіка або саму ту жінку, яку ви так довго чекаєте. І якщо ви хочете, щоб так сталося, пишіть, що цей розклад, і ви хочете, щоб цей розклад притягнув у ваше життя того самого коханого чоловіка або жінку. Лишайтесь на зв'язку, пишіть коментарі і до зустрічі. Па-па!